Разрешайте детям плакать. Не ругайте их за слезы. Их эмоции припрятать за улыбчивые позы не пытайтесь. Оправдаться неудобством, воспитанием. Не грозите им за это ни любовью, наказанием. Разрешите плакать взрослым. И себе слабинку дайте. Это может быть непросто, но вы сумеете. Испытайте. Испытайте свои чувства, что же в них на самом деле. Как давно эмоции сгусток вас сидит, окаменелый. Как давно иссохло море, что любовью разливалось, может быть, при разговоре, где вам плакать запрещалось. Где вы слышали суровый, осуждающий, властный голос близкого, родного, что ругает вас напрасно. Что не может больше слышать, как вы нюни распустили, как без повода вы взяли всех соседей, разбудили, как оглохли все в округе от такого поведения, чтоб к нему не подходили. Вот в таком вы настроении. Разрешите детям плакать. Обнимите их, прижмите. Как бы ни было вам странно, этот шаг вы совершите. Полюбите ваше чадо самым хмурым и плаксивым, или поздно, или рано, за это скажет вам спасибо. Не лишайте их палитры, красок жизни, силы веры, о любви своей молитвы, говорите им без меры. Научите видеть больше за поражением продолжение, научите видеть дольше за неудачей предвкушение. Принимать свои ошибки и не видеть в них преграды, просто вместо фальш-улыбки. Иногда